сегодня наш путь преграждает вот такая вот сосна, которую срубили, кинули ее вот здесь вот так вот. Нам придется сейчас что-то делать, потому что надо туда. Друзья, всем привет! Вы на канале Контрольная рыбалка. Меня зовут Юлия. Если вы не со мной, то обязательно подписывайтесь, ставьте лайки, оставляйте комментарии, непременно следите за обновлениями. Друзья, сегодня уже конец осени. Если я не ошибаюсь, 27 явно сентября, пятница. В прошлый раз у меня здесь были обрывы, в прошлый раз были хорошие поклевки, но я их не реализовала. Сегодня я с немножко другими намерениями, с немного другими планами приехала сюда и буду пытаться поймать какой-нибудь трофей. Я надеюсь, что он у меня будет, в конце концов, и будет нормальный видосик. Go! Точки я уже свои знаю. Глубина ловли будет составлять где-то 2,2-2,4 метра. Не буду вас грузить своими приготовлениями, потому что показываю это фактически в каждом видео. Кому интересно, может посмотреть. Смотрите, сегодня очень хорошая погода. Сегодня будет солнечно. Сегодня будет практически безветренно. И сегодня, смотрите, какой туман. Как будто идет дождь. Сегодня на первоначальном этапе я замешаю 3 килограмма корма. Это будет лещ черный, фидер Спорт Река и лещ Спорт Река. Сюда же я добавлю печиво зеленое. Для того, чтобы выделить, так сказать, кормовое пятно. Отлично. Как вы знаете, я достаточно часто езжу на рыбалку и постоянно мешаю корм руками. Из-за этого у меня очень стали сильно портиться руки. Вот здесь можно наблюдать, как у меня облезает кожа. У меня постоянно грязные ногти. И я уже ежедневно их скрабирую, мажу кремом, но мне ничего не помогает. У меня прям мозоли такие сильные стали. Поэтому я решила купить себе шуруповерт, чтобы поменьше лазить в корме. Пользоваться буду теперь на рыбалке, когда буду забивать прикормку в кормушке перчатками, чтобы сохранить свои любимые ручки. Так что, go! Сейчас у меня еще прикормка не увлажнена. О-о-о! Ничего себе, как прикольно. Satisfaction. Так, теперь мне нужна водичка. Чтобы набрать водичку, мне нужна ведерко, которое я ложу вот в такой вот сумке своей для садочков, для всяких причиндал, для голов подсака. И своим ведерком сейчас наберу водички, чтобы замешать корм. А вода, видите, прозрачная, чистая. Ай, как красиво. Да. Оп. Оп. Как красиво. Оп. Идемте. Вода. В воду добавлю сюда сразу сироп. Знаю, что может много уклеи стать на точку. Хочу немного склеить корм, чтобы не сильно много мелочи было. Может, какой подлещик, лещ пройдет. Ну, блин, ну чем черт не... А вдруг мне повезет. Так. И потихонечку... Пускай первого увлажнения будем считать, что я сделала.
Я думаю, что придется доувлажнять. Сейчас пока буду разбираться, корм настоится, и, скорее всего, доувлажним его еще раз. Реально прям чувствуется, как благодаря венчику намного быстрее мешать корм. Кроме того, он становится прям таким воздушным и объемным. Это очень круто. Сегодня леску уже на фидер тонкую ставить я не собираюсь, потому что если клюнет хорошая рыба, она ее все равно оборвет, поэтому сегодня я начинаю с 0,17 флюрокарбона. Длина поводка, ну, наверное, 1,20 м где-то. Это на глаз. И как-то вот никогда четко не измеряю длину поводков. Стараюсь на глаз определять. Сегодня клипсанулась на резинку на расстоянии. Сейчас посчитаю обороты. Блин. Сейчас. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Ну, около 28 оборотов. Чуть-чуть походила. Прикормка впитала воду. Я ее снова доувлажняю. Добавлю вот столько воды. Так. Опа. Вот так вот я сегодня, в принципе, удобно разместилась. Единственный минус — это вот этот вот куст сзади. Ну, при необходимости его, в принципе, можно здесь резануть секатором. У меня есть. Так, что тут у меня? У меня здесь стульчик, вон там вот у меня фидер, здесь у меня будет маховое удилище, здесь у меня всякие мои прибамбасы, корм. Так, естественно, сейчас сделаю стартовый закорм. Наверное, может быть, штук каких вот таких вот больших, может 5, 6, может 10 кормушек отправлю в точку ловли. Значит, сейчас я забиваю половину кормушки вот прикормкой, которую замешала, половину кормушки кашей. Так вот. И вот туда. Оп. Это все дело. Не помню, это уже, наверное, кормушка у меня 6-я пошла. Сначала я давала просто корм, потом стала наполовину добавлять вот кашу. Вот. Сейчас тоже. Голавль любит кашу, насколько я знаю. А у меня целевая рыба сегодня голавль. Висит подлещик. Ну, подлещик я, конечно, не знаю здесь. Вообще читала Википедию. В Википедии не написано, что здесь есть лещ либо подлещик. Что в основном здесь голавль. Такие всякие экзотичные рыбы виды рыб. Рыбовид. Все. Фактически стартовый закорм я сделала себе. Вот, сейчас прицеплю свой заранее сделанный поводок и начинаю ловить, друзья. И начинаю ловить. Крючок 12-го нормера. Колмик. Без ушка он у меня. Так. Я хочу, друзья, голавля. Поэтому я ставлю большой пучок опарыша белого и закрываю его вот таким вот розовеньким.
А здесь может быть... Опа! Это был удар? Это был удар. Это был удар. Интересно. Это был голавль опять. Это был голавль. Что, он оборвал мне крючок? Нет, не оборвал. Не оборвал крючок. Так, это уже интересней. Это уже интереснее. Ну и что же у нас здесь произошло? Разгиб. Это я показываю, чтобы вы понимали, что было, а что стало. Ого, как повел он в сторону. Что-то хорошее. Туду. Друзья, вот это вот мой первый нормальный речной голавль. Я очень рада, я очень благодарна за рекомендации людей, у которых спрашивала советы, что мне делать, когда обрывается, получается, у меня поводочная леска, потому что в прошлый раз я приехала, у меня были поклевки, но я не смогла их реализовать. Сегодня, благодаря рекомендациям, у меня есть уже один вот такой вот голавль. И уже рыбалка удалась. Супер. Вот такая вот кисточка опарыша огромная. Слушайте, ну как вообще? Как карп идет. Реально как карп. Еще и сопротивляется тоже как карп. Сразу уводит в сторону. Я не представляю, что будет, если такой громадин на спиннинг, блин, поймать. Это вообще, наверное, просто нереальное ощущение. Потому что это было обалденно, слушайте. Он так сопротивляется, это просто нереально. Вообще голавль невкусная рыба. Он реально невкусный, поэтому в конце рыбалки я его обязательно отпущу. Вот. Если бы клюнул лещ, хрен бы отпустила, конечно. Леща бы я сожрала бы, а вот голавля отпущу, потому что, ну, вообще невкусная рыба. Есть еще больше. Этот больше по размеру. Ох ты какого! Это больше по размеру. Это прям чувствуется, что реально больше. Фиксированно пущу. Есть еще! Охренеть! Как такое может быть? Удочку. Удочку надо убрать. Это Big Fish, друзья. Смотрите, какой большой голавль. Смотрите, какой огромный. Офигеть, друзья. Офигеть. Смотрите, какой огромный.
Смотрите, видите, оборвался у него крючок прямо во рту. Сейчас его достанем тоже в садок и потом отпустим. Ну и голавля, видите, поврежден глазик. Я думаю, что это в результате, скорее всего, спиннинговой рыбалки. Кто-то повредил его своим воблером. Скорее всего, каким-нибудь тройником. Какая красивая рыба. Все, надо еще идти. Наверное, это просто выход, поэтому надо быстренько идти ловить, потому что потом такая раздача, она может закончиться. Кому интересно, вот этот вот крючок у меня выдержал наконец-таки голавля. Да, он такой огромный, казалось бы. Но именно он справился с ним, с его поклевкой. Так, то же самое дело. Жух. Получается, что тех головлей, которые стояли, скорее всего, на точке, мне снять их с места удалось. И теперь мне нужно приманить следующую партию. И я попробую добавить в кормушку. В кормушке буду добавлять нарезного опарыша. Так, уже потеплело. И учитывая то, что это река, здесь достаточно быстрое течение, сносит кормушку 120-граммовую, я решила сделать еще один закорм. То есть я только что слышала, как в кустях хлюпнул головой. Вот я вам отвечаю. Это было такой типа вот так вот типа. Верите, не верите, но я уверена, что это голова. И он идет жрать свою На самом деле, я думала, что придется дождаться часов каких-нибудь 12, может быть, часа, чтобы прогрелась водичка, чтобы голавль вышел на солнышко, потому что он любит солнечную погоду. Но почему-то он клюнул фактически на рассвете, когда был туман, когда было еще очень холодно, на траве был иней. Немножко непонятно. Может быть, я единственное, что думаю, что я изучала этот вопрос. Получается, что с такого раннего утра берут более крупные экземпляры, потом в середине дня могут брать более мелкие экземпляры. Не исключено, что стоит поставить меньше крючок с толстым цевьем, чтобы он не разгибался, и сделать длиннее поводок, чтобы рыба меньше боялась, потому что надо что-то придумывать. Приятного всем аппетита! Я, как всегда, кушаю. Я думаю, все скучали по салу. Теперь сало придется, наверное, всем наблюдать всю зиму. Есть. Так, кто там у нас? И это еще один головоль. И сейчас я вам покажу, на что он клюнул. Смотрите, на что он клюнул. Когда течение, чем короче у вас поводок, тем меньше у вас радиус, то есть радиус поиска ловли. Вот этот вот масштаб, который колышется, может там колебаться от течения поводочек. Чем длиннее у вас поводок, соответственно, тем интереснее он работает, тем выше он может подниматься, и тем, наверное, более вероятность высока,
что рыба какая-то может соблазниться на поклевку. Будем смотреть. Честно говоря, я сейчас поставила огромные крючки. У меня угоры сейчас стоят. Те, на которые клевала с утра, закончились. Я оборвала. Там были еще больше. Мелочь не нужна. Никакой побочной рыбы нет. Видно, что там что-то пытается смоктать. Наверное, может быть, это уклейка, но все безрезультативно, потому что ей просто в рот не влезет то, что я нажидаю. Вот так. Есть еще один. Ничего себе. Ну, небольшой, но зато есть. По-моему, сегодняшняя рыбалка просто офигенная. Очень длинный поводок, как и говорила, очень длинный поводок. Вот еще один красавчик такой. Я очень довольна, и он вам всем шлет привет. Самое классное — это понимать то, что то, зачем ты ехал, то ты и получил. Сегодня я ехала за голавлем, и сегодня я его ловила. Сегодня у меня было много поклевок. Я побила все свои рекорды, осталась очень довольна, и я хочу показать вам рыбу, которую я поймала. И это просто, друзья, невероятно круто. Я не думала, что у меня получится это сделать. Вот такие вот красавцы. Давайте померяем первого. У первого длина составляет до конца хвоста 49 сантиметров. Ладно, 48,5 сантиметров. Второй, мой первый и самый красивый голавль. Такой большой на фидер. За сегодня около 38,5 сантиметров. Вот такие вот красавцы. И самое крутое, друзья, это такую рыбу просто-напросто взять и отпустить. Это просто круто. Оп, схватила за хвост, и он убежал. Обязательно мечтайте, ставьте перед собой цели и достигайте своих целей. И пускай ваши все мечты сбываются, как сегодня сбылось у меня. Я наконец-таки поймала, я считаю, трофейного голавля на фидер. И я считаю эту рыбалку одной из самых продуктивных за все времена моих рыбалок, несмотря на количество рыбы. Спасибо, что смотрите мой канал. Обязательно на него подписывайтесь, ставьте лайки, оставляйте комментарии, непременно следите за обновлениями. Я надеюсь, что вам понравился этот выпуск. Я сама, наверное, буду от него без ума. Всем ни хвоста, ни чешуи, мухи кусаются. Пока. Кусаются через носки. Черт.